Друзья, любовь – это такое чувство, которое заставляет человека делать безумные поступки. Об этом снимают фильмы, об этом пишут стихи. Мы сегодня решили совершить некое безумство. Итак, представляю вам свой комикс о любви. Естественно, без слов. Смотрим. Бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум. We'll make you fly, we'll make you shout and clap your hands. You feel so high, you never cry again. We'll make you shout and clap your hands. You feel so high, you never cry again. Что хотелось бы сказать в конце. Вот и пригодилось обещание директора ростовского завода гипсокартона: чем сможем, тем поможем. И ключи от склада бракованной продукции. Сборная Евразийского института РостГМУ. Нас трудно победить, потому что с нами зритель. Мы будем вместе всегда.